всем. Вот следующий день. Приехали, купили шланг. Вот он висит. В МГЗ купили масло, потому что на уровне даже нету, нисколько не показывает масло. Все, масло оказалось вот здесь. Вот. Шланг лопнул. Все, капает это. Вода, тает снег, который прошел ночью. Урал весь ночь, всю ночь отстоял здесь. Так вот я вчера загрузил. Столько шланг у меня лопнул, и все, мне было не сложиться ничего. Установка так разложена, так и вот нам надо будет вот туда залезать, а потом будет не снять никак. Вот туда, и вот сюда вот прикрутить шланг. Это насос на установку. Ионный привод, кардан. Насос установка называется банан. Вот туда шланг проведем здесь. И будем заводиться, грузиться дальше и пытаться там все оттаяло. Там вот все оттаяло. Отсюда видно будет или нет. Не знаю, вот там вот проеду, не проеду. Саня там вот этот лес убирает, который лежит слева. Если не проеду там, буду выгружать, выезжать, по новой загружаться. Значит, будем вывозить вот этот весь лес. Там второй Урал грузится с Лежневки. Вот так вот стоит лапа, чтобы не утонула. Диск подложен. Все. Прикручиваем шланг. Заводим, прогреваем машину. Начинаем. Вот я завелся. Включился. Так, залил масло. Все. Готовил, можно установку запускать, грузиться. Забыл совсем в начале видео сказать. Сегодня 23 февраля, а мы на работе. Вот так вот. Всех поздравляю с 23 февраля. Всех мужчин. Машина работает. Прогрелась. Масло теперь показывает больше, чем полуровня. Все, грузимся и смотрим, как я буду выезжать здесь. Проеду или нет. Выехали. Второй раз мы уже, наверное, там не проедем. Едем обратно. Смотрим, как там продавили. Качало сильно.
Ну вот мы разгрузились. Вот лежит. Поедем вот туда вот к озеру разворачиваться. Едем к озеру разворачиваться. Всем, кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Потеет почему-то, понимаю, печка выключена. Вот, едем к озеру, спускаемся, сейчас тут развернемся, вернемся и поедем опять за лесом. И так каждый раз, туда, обратно, загрузились, разгрузились. Двигаемся назад. Вот. Все, дали назад. Поехали. Грузились остатками. То, что было в делянке. Больше леса не осталось. Вот впереди Урал идет. Баланс. Сверху маленько пиловочника положено. А сзади березу везу, конкреш. Это уже с балансом совсем остатки. Раз разгружаемся и домой. Завтра выходной. Потому что леса нету возить. Погода разъяснивается, может быть мороз будет. Не знаю, может подзамерзнет дорога, а лучше будет. Будем смотреть, как он поднимается в гору. Маленькие горочки. Но все равно. Там есть одно место, там качается на лес. Горочки маленькие подъезжают. Поднялся спокойненько. Меняется. Это не сильно. В эту горочку сейчас без разгона нам было не подняться, когда было скользко. Чаду поддает. Если мы поднимемся. Пошел. Санек там давит на гашетку. Тут рухнет дорога быстрее всего. Здесь плохая. Сейчас уже качать начнет.
Лес в разные стороны, там одно место было еще. Ямки небольшие будут. Ну, его и не качает, тут я думал качает, а он проехал маленько по другой колее, из-за этого его и не качнул. Ладно, мы здесь поедем тогда. По левее бы поехал, его бы качало. Подъезжаем к промке, разгружаемся и домой. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.